Людмила Миколаевна, расскажите нам, пожалуйста, как надать надати першу медицинскую допомогу людині, яка отримала поранення? В данном случае мы рассматриваем ситуацию, при которой мы должны оказать ту помощь, от которой не будет у нас примитивная смерть человека. Очень часто при травмировании человека первое, что угрожает, это кровотечение. Кровотечение у нас может быть артериальное, венозное, капиллярное и внутреннее. Наружное кровотечение ⁇ это то, что мы видим. Видим или то, что пропитывается одежда, или то, что мы видим на земле. В данном случае мы должны обратить внимание, откуда у нас происходит кровотечение. Если мы видим точное место, откуда кровит, мы будем налаживать жгут. В данном случае, опять-таки я расскажу, артериальное кровотечение ⁇ это будет струя алого цвета, пульсирующая. При этом мы должны обязательно останавливать кровотечение, это наложение жгута. Турникет есть у военных, турникет есть на скорой помощи, турникет есть у врачей. Это на данный момент приспособление для остановки кров артериального кровотечения, которое налаживается довольно По быстро. Особенно у вас в руках. Да. на данный момент я налаживаю на пострадавшего. Если мы видим рану, откуда течет, видим рану. Мы накладываем на 4-5 см выше. Если мы раны не видим, мы ставим турникет как можно выше. Не обязательно в данном случае снимать одежду, то есть мы это все будем делать на одежду. Мы, мы, за, да? мы его просто фиксируем, после этого у нас есть закрутка, мы ее будем за, закручивать до тех пор, пока мы не увидим остановку кровотечения. У нас есть фиксатор, после этого на белой полосе мы будем писать время, мы можем это время написать на лбу, для чего это делается, для того, чтобы в дальнейшем... Мы сняли этот жгут или сняли в больнице, не забыли про него, иначе через 6 часов у нас происходит метвление конечности. Тобто максимально, максимально, максимально на 6 годин, на 6 годин. лучший mm -hmm. варіант до 2 часов. Но если получается, до 6, то не більше. то э, мы снимаем жгут и э, кровь все одно, что на идет. Значит, смотрите, это мы налаживаем, мы на данный момент рассматриваем взаимопомощь mm -hmm. или помощь людей, которые находятся рядом. Uh -huh. Они накладывают жгут и не снимают его до приезда медработников. Дальнейшие медработники решат, что делать с этим жгутом. Все, Если нам нужна будет тампонада, мы будем делать тампонаду, тогда нам жгут что мы можем такие? снять. Сейчас я все это расскажу. Вот это турникет, который мы можем оказать сама, сама помощь, допустим, при Charlize Hers <ц Sauce>, не, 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 хочу ложиться, показываю это вариант стоя, то есть это делается сам себе. Так же самое я закручиваю до тех пор, пока у меня кровит, фиксирую. И я фиксирую так же самое время, сколько, uh -huh. когда Все, я его да? То же самое я могу лежа делать на ноге, могу себе на руке. То есть это сам себе оказываешь помощь. Самую помощь. Дальше есть старые наши жгуты Эсма. Жгут эсфорта так же самое могу наложить на себе. Первый тур мы всегда опять-таки, если я вижу рану, я налаживаю на 4-5 см выше. Если я рану не вижу, значит я буду налаживать как можно выше. Первый тур мы растягиваем жгут. Налаживаем таким образом, чтобы жгут, тур был друг на дружке. После этого не надо фиксировать нигде, мы должны его завязать. Максимально и... теснейше, да? Да, при этом у меня должна остановиться кровотечение. Uh -huh. Если кровотечение не остановилось, мы можем наложить второй жгут чуть-чуть выше, uh -huh. не снимая первый жгут. К этому не относится, опять-таки, чем шире жгут или тесемка тем лучше будет остановка кровотечения. Сюда мы не относим ни веревки, ни какие-то резинки. Uh -huh. Потому что мы... Треба поширше, да? Да. И теперь на данный момент я вам покажу, что можно сделать в домашних условиях. Если так, этих, э, у нас нет этих да? да? Да. Вот, допустим, у нас есть две косынки. Мы просили у людей. Спасибо большое. Люди отозвались, дали нам материал. Мы сделали косынки, которыми мы будем фиксировать и пострадавшего и в дальнейшем, если надо, и налаживать шины. Это довольно быстро, удобно и качественно. Нам нужно две косынки. Одну мы, мы закручиваем таким образом, чтобы она была, вот я показываю, не совсем узкая. Вторую мы можем сделать уже. Чему? Сейчас я все объясню. Рассматриваем вариант кровотечения из бедра. У меня есть то, что только под руками. На момент я могу найти любое... Любую доску, что-то, но чтобы оно не поломалось, mm -hmm. ручка не подойдет. Ножницы, отвешалки, mm -hmm. какой-то да? Да, мы можем взять ногу я ложу на себя. Если мы видим рану, опять-таки здесь одно и то же условие. Если я вижу рану, мы будем накладывать на 4-5 см выше раны. Если мы рану не видим, то мы налаживаем как можно выше. Теперь я завязываю. Так, чтобы у меня прошла моя рука. Угу. Дальше идет второй. А для чего? Сейчас я все объясню. Теперь вот нам нужна та планка, которую а -а -а. мы уже угу. нашли. Угу. Это вариант закрутки. Угу. Мы ставим между ними и начинаем. Прокручивать. Да, мы угу. делаем вот закрутку, чтобы зафиксировать. Вот ты, как ты сняли? Вот. Да? Мы Я не буду совсем, но угу. мы фиксируем до тех пор, пока не остановится кровотечение. После этого нам нужна вторая косынка. Чтобы зафиксировать. Да, да, теперь мы фиксируем нашу закрутку. Значит, ширшу мы кладем на низ, да, а, вузьку... а вузьку мы зафиксируем закрутку. Угу. Вот мы когда зафиксировали закрутку, мы ее завязываем. Угу. Также самофиксируется обязательно время. Это та помощь, которую мы можем оказать без жгута. То же самое мы можем сделать с ремнем. Так же самое, ремень фиксируется, ставится закрутка, закручивается, и потом вариант закрутки прикручивается, чтобы она не распустилась. Это остановка артериального кровотечения. Наложение импровизированного жута. Если венозный, то мы, как мы его увидим? Значит, венозное кровотечение у нас будет литься, как вода из крана и темного цвета. Uh -huh. Значит, на данный момент у нас всегда будет иметь вариант тот, чтобы где лежит пострадавший. Лежит ли он на асфальте, значит, мы увидим лужу. Лежит ли он на земле, кровь будет впитываться в землю. Uh -huh. Значит, в данном случае мы будем видеть только одежду. Uh -huh. а сейчас зима, все еще в пуховиках. Uh -huh. И пуховик будет впитывать в себя кровь. То есть мы можем не увидеть снаружи эту кровь, но перед том, как мы дотронемся к одежде, у нас руки будут все в крови. Что uh -huh. при этом нам работает? При этом нам надо будет тугая повязка. Значит, у нас есть, опять-таки, у нас есть. Я рассказываю сначала, что такое у нас есть. У нас есть тугая повязка по типу израильского бандажа. Uh -huh. Вот такая вот таким образом она идет на рану. И мы фиксируем. После этого мы продеваем в наши ушки бинт, поправляем, чтобы он был туже. Опять второй тур мы одеваем. После этого мы возвращаемся и происходит эффект давления. И после этого мы как можно туже мы начинаем фиксировать. Мы так само рубим повязки выше. Можем делать на место раны, если на это место, венозное да, кровотечение, да. нам надо будет на место раны. Угу. Потому у нас есть там подушечка, угу. на которую мы накладываем. Угу. Мы давим, и производим вариант давления. Для того, чтобы затуманилось это да? Да. Сейчас я покажу вам. Сейчас вот я зафиксирую до конца. Мы когда доложили, мы его обязательно потом зафиксировали. У нас есть ушки, и мы зафиксировали. Вот давящая повязка, которую мы могли наложить на руку. Сейчас опять-таки я вам покажу, как можно сделать это в домашних условиях. На рану мы должны положить повя... или кусочек бинта, или стерильной повязки, что у нас есть. После этого, я думаю, сейчас спортивный или эластичный бинт есть у всех в доме. Мы просто начинаем накладывать туры. После этого, опять-таки, в доме есть у каждого или бинт, или э, какая-то материя. Да. Мы на место, где у нас есть э, рана, ложим этот бинт. У -у -у. И мы его фиксируем. Бинт Это у нас тиснут. будет, да, он опять будет играть роль того, что он э, тиснет на рану. Если нам надо больше, мы переворачиваем бинт и опять мы наносим вот эти бинтовые туры выше и ниже ран. Вот таким образом. И дальше мы фиксируем, в каждом эластичном бинте есть фиксатор, мы фиксируем. Если же у нас нет эластичного бинта, то же самое мы можем сделать с обычным бинтом, но обязательно должно что-то притыскать рану. Это может быть любая ткань, материя и так далее. Валиком с да? Да, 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 чем плотнее. Одно из самых страшных кровотечений, внутрен... от которых, я еще за наружное вот артериальное кровотечение, которое самое страшное, которое может привести в течение трех минут наступить смерть пострадавшего, это из сонной артерии. Угу. В угу. данном случае жизнь человека будет зависеть от того, кто оказался с ним рядом. рядом. Да. Почему? Потому что тот, кто пережал вот здесь, это будет его жизнь, и этот человек не будет отпускать шею до тех пор, пока или медработники не приедут, или дальше не наложится повязка. Повязку также само можно налаживать на шею. Мы налаживаем на одну сторону. Вторая сторона у нас становится, остается свободная, при этом у нас циркуляция крови так и происходит. Ничего страшного, если одну сторону мы пережмем. Если кто-то пережал уже артерию своей рукой, у нас есть вариант. Мы можем или попросить самого пострадавшего, вот я сейчас ему буду ставить опять-таки тугую, э, что-то то, что будет давить. Это может быть бинт, это может быть марля, которую мы сложили в несколько этапов вот таких вот, но обязательно мы должны скомкать ее, чтобы она была тугая, чтобы кровь не вытекала и не, пропульс... не выходила из нее очень быстро, то есть останавливалась. Я фиксирую здесь, где моя была рука, и я прошу самого пострадавшего, чтобы он мне помог при этом. Вторую руку я ставлю ровно, и я а, буду сейчас ее фиксировать. Винтовать я не буду, я буду фиксировать. Пускай руку. Вот таким образом. Привязывать и до руки, да? Видите, mm -hmm. я фиксирую как можно туже. Тут он может опять таки дальше, держать, чтобы оно все-таки еще не кровило у нас. После того, когда я привязала я делаю вот такую манипуляцию, я резко опускаю руку, а теперь обратите внимание, у него шея аж уходит. Угу. Вот это давление у него будет двойное, тройное. Угу. После этого я фиксирую руку к туловищу, чтобы оно еще было. Вот это единственный вариант, когда мы можем опустить тогда это место. Вот это так же самое накладывается жгут, но на данный момент лучше нам вот такую повязку. Это повязка на шею. А мы кладем повязку саме на то на место, где пульсует кровь, так? Мы... Выщиныщие, я. Смотрите, еще раз я вам говорю. Вы имеете в виду что шею? Ну да, да. Шею, что? да. Шея не тоже пульсирует? Откуда вытекает кровь? Угу. Она будет тут артериальная кровь вытекать э, струей. пульсирующей струей. Мы ее пережали, потому что если я не пережму три минуты, он просто напросто. Угу. Мы ее пережали. После этого мы ставим что-то давящее угу. и мы обязательно вот этот вариант с рукой делаем Сразу для рукой. того, чтобы руку отпустить. У него еще будет дополнительное давление повязки. Разумеем. Сразу. Угу. На данный момент то, что я вам сказала, а, и внутреннее кровотечение, это то кровотечение, которое мы можем подразумевать, но мы его не видим. К сожалению, на данный момент остановить мы его не в состоянии по приезду, опять-таки, в обязательной ситуации, чтобы не было, вызывается 103. Медики решают, что делать дальше. При, за, при том, что мы заподозрили внутреннее кровотечение, мы э, используем препараты для остановки кровотечения через вену, обязательно капельница и везется в больницу, потому что окончательная остановка кровотечения в данном случае будет только в лечебном учреждении. То есть мы сами не сможем остановить? Нет, нет, внутреннее кровотечение нет. То, что мы толком не знаем, откуда именно течет, что там произошло, и это все делается в больнице. По поводу ран, опять-таки, если у нас будут ожоги, вариант ожогов, сейчас идут комбинированные раны и кровотечение ожоги. Нам нужно просто наложить повязку, не тугую, не давящую. Опять-таки я касаюсь своих косынок. Косынками мы можем очень многое сделать, не бинтами, а косынками. Приблизительно я вам покажу, вот как косынку на, можно наложить на, на бедро. Вот допустим, опять-таки, если у нас произошел ожог, мы налаживаем на место там, где у нас был просто стерильную повязку или же бинт но не тугое, не надо вскрывать волдыри, пузыри и так далее, и не надо мазать ни мазюками, ничем, как у нас любят. Мы фиксируем после этого, вот а теперь обратите внимание. Вы а там на... на, рану, на, рану. на место раны, и вот я зафиксировала то место, вот у нас повязка будет, она мягкая, как бы, она не будет тугая, но при этом она будет защищать поверхность от окружающей среды, в которой очень много у нас микроорганизмов. Все, и опять-таки мы вызываем скорую помощь. Скорая помощь делает обезболивание. Дальше уже по ситуации, если надо капельница, мы ведем лечебное учреждение для оказания дальнейшей медицинской и врачебной помощи. Такую же косынку мы можем поставить, наложить и на голову, грудную клетку, ноги, руки. Это довольно быстро, которая заменяет у нас бинты. Вот потому мы их и просили. Это экономия нашего времени. А раз мы экономим свое время, мы даем возможность жить тому, кому мы оказываем помощь. И теперь я хотела еще одну показать ситуацию, в которой мы должны уметь оказать сами себе помощь и оказать человеку, который оказался рядом. Для того, чтобы мы понимали, что происходит, прежде всего нам надо понять, человек в сознании дышит или нет. Для того, чтобы поднять человек в сознании или нет, если это под ударами и так далее, мы можем к нему просто или подползти и спросить. «Ты меня слышишь?» Ответа нету, он не, слы не, не, не может нет, не отвечать. Болевой раздражитель я проверяю. После этого, то есть человек без сознания, мне надо проверить, дышит он или не дышит. Для этого я над ним наклоняюсь, смотрю, слышу, ощущаю. Смотрю глазами грудная клетка, ощущаю щекой. Дыхание, и, да? считаю до 10. Не слышу. Теперь вот, человек без сознания в данном случае может быть произвести западение языка, когда человек без сознания. И он может у нас умереть от того, что у него запал язык, на он не может. Да. Но в данном случае мы делаем вот такую несложную манипуляцию. Рука одна идет на лоб, второй мы за. И опять то же самое мы проверяем дыхание. Смотрю, слышу, ощущаю. Смотрю на грудную клетку, слышу ухом, ощущаю щекой. До 10. Если он дышит, кровотечение я не вижу, мы вызываем скорую помощь. Дальше ситуация такая, и я должна возле него быть и держать постоянно ему голову, чтобы не запал опять язык. Или мы его перевернем в стойкое боковое положение. В стойком боковом положении у нас не будет западения языка. Для этого рука, которая находится дальше от меня, идет ему под щеку. Я двумя руками поднимаю ногу, как важен, И теперь я его проверяю Притяну. карманы, чтобы у него ничего не было, чтобы мы не остро. перевернули. Да, да если очки мы их снимаем. Да. И я теперь за руку и за ногу я его переворачиваю. При этом голову я ложу на руку угу. и ногу я ложу под углом 90 градусов. Все. Вот это стойкое боковое положение. Он сам не перевернется никуда. И при этом западения языка уже не будет. При этом я могу находиться просто возле него и ждать приезда лечеб... скорой помощи. Угу. А если человек получил порезы? При, опять-таки, сами порезы нам не страшны. Нам страшно кровотечение. Угу. Да, если там банальные, опять-таки, порезы, мы налаживаем повязочку, и на этом все. Стерильная повязка. Опять-таки, если есть, вот у нас есть стерильные салфеточки есть, мы накладываем. И после этого мы ставим вот тут бинтовать, мы можем забинтовать место повреждения и на этом точку. Если же есть кровотечение, я уже объяснила, что надо делать. Самое страшное кровотечение – это из сонной артерия. Так, якщо е, були взриви, да? одна людина може кричати, одна може мовчати, до якої ми першою підходимо і надаємо допомогу. На даний момент у нас є таке, як сортування пострадавших. При коли ми приїжджаємо на масове постань на масові порядження, перше, що ми дивимося, якщо чоловік ходить, кричить. Это тот человек, которому мы будем оказывать помощь в последнюю минуту. Мы их собираем и передаем. Но это не означает, что мы их просто оттуда куда-то выгоним. Они будут под наблюдением или другого врача, мы будем вызывать других бригады, потому что одна бригада в данном случае справиться не сможет. Первая идет на сортировку. Мы всех их собираем, они все сидят возле координатора кого-то там и будут за ним наблюдать. Почему? Потому что в любую минуту человек, который бегал, бегал, может. И одновременно пойдет то, что ему надо будет оказывать в первую, в первую очередь помощь. Дальше мы подходим к тем, кто лежат. Мы, вот я уже вам показала. Первое, что мы проверяем, дышит. Сначала смотрим на кровотечение, которое мы можем остановить. Мы останавливаем кровотечение в данном случае наложением жгута. Мы не будем искать место, где кровит, будет жгут как можно выше. Мы потом будем смотреть, что там конкретно произошло. Дальше мы будем наблюдать дыхательные пути. Дышит, не дышит. Если человек не дышит, мы дадим возможность ему дышать. И опять-таки запрокинем голову, как я показала, несложный элемент. Дышит, мы смотрим, что? Смотрим, дальше у нас идет вариант сердечной деятельности. Это будет красный, которому оказывают первую, первая помощь будет оказана ему. Все, кто будет с нами ориентирован разговаривать в дыхании и все остальное, это будет желтый. Им будет вторую помощь, вторая очередь и уже зеленая это третья очередь. Значит, понятно, что отсюда будут идти дети, беременные, будут в первую очередь будут смотреться, ну, а все остальные будут во вторую. Но опять-таки мы будем смотреть по ситуации. Это довольно такая как бы наука, которая была, развивалась еще в Америке давным-давно, и тут есть свой алгоритм, довольно большой алгоритм для медработников. Так. Скажите, если мы потраполи у зону, де есть пожежа, как там диеты? Во-первых, вообще не должно быть паники. Паника это злейший враг при оказании помощи и тут же в данной ситуации люди выбегая из здания, давят один другого. То есть больше наносят вред сами люди. Значит, должно быть все спокойно. Что можно сделать? Это, во-первых, намочить какую-то одежду, накинуть себя, намочить что-то для дыхательных путей, наклониться и спокойно выходить из зоны пожара. И еще я что хотела? Я не сказала вам там понадобится. Шутки Там понадобится. Значит, есть кроме того, что у нас есть кровотечение там, где мы можем наложить жгуты, у нас могут быть кровотечения там, где мы жгут, наложить не можем. Подмышечной и в паховой области мы не наложим. В данном случае мы можем затампонировать чем? То, что у нас есть, опять-таки, бин с внутренней стороны. Мы пытаемся его затампонировать. Это будет просто вот таким вот образом. Мы будем тампонировать его до тех пор, пока не затампонировали. После того, когда мы затампонируем, мы опять-таки будем фиксировать здесь, опускаем руку которая будет дополнительное давление, фиксируем ногу. При паховой области практически та же самая манипуляция. То есть мы не можем там наложить жгут, мы сможем там только тампонировать. На что развернутый увагу? Вообще самое главное – это не паниковать. Паника – это плейший враг. И у нас из-за паники умирают те люди, которые могли бы жить. Поэтому в данном случае пытайтесь держать себя в руках, помогать себе и помогать тем, кто находится рядом. И самое главное, когда приезжает скорая помощь, не на, если можете помочь, подойти, поддержать что-то, подойдите. Если вы понимаете, что вы не в этой ситуации, у вас начинается паника, сядьте в сторонке и просто не мешайте, потому что опять-таки скорой помощи. Очень много людей, которые пытаются помочь, на самом деле мешают очень сильно. И мы теряем золотое время. Есть ситуация, когда у человека есть 5-10 минут. Скорая пытается спасти, завести и доставить. Когда нам мешают, к сожалению, иногда это превращается в 20-30 минут. Для того, чтобы мы вызвали специальные, специальные службы, которые нам уберут у нас этих людей, и мы сможем работать. И самое главное, мы вместе, у нас все будет хорошо, у нас все получится.